Поехали. Всем здравствуйте. Я представлюсь. Меня зовут Айдар Гилязов. Я руководитель отдела продаж компании Aquix. Halo semuanya, nama saya Aidar Gilasov, saya Kepala Departemen Penjualan perusahaan Aquix. Сегодня мы не будем включать стандартную презентацию. Я пройдусь по всем новостям компании, что происходит сейчас в компании, и после этого я отвечу на все ваши вопросы. Hari ini kita tidak akan menggunakan presentasi seperti biasa. Saya akan memberi tahu Anda mengenai berita terkini, berita perusahaan terkini, dan akan menjawab pertanyaan-pertanyaan. Начнем с самого знаменитого вопроса про токены. Токены у нас запустятся, конвертация токенов запустится буквально уже сегодня и завтра. Вот, вы сможете протестировать этот инструмент. Konversi token akan dimulai hari ini atau besok, Anda dapat mengujinya. Также на этой неделе, либо на следующей, мы запустим первого бота в Телеграме, который позволит продавать и покупать уже наши токены. Minggu ini atau minggu berikutnya, kami akan meluncurkan bot Telegram pertama kami yang akan menjual token kami. В течение одного месяца мы протестируем токеном между партнеров, как его будут переводить друг друга, как будут осуществляться транзакции. И я думаю, в декабре мы уже выйдем на криптовалютные площадки, на которых будет производиться именно продажа и покупка токенов в криптовалютном сообществе. Kami akan menguji transaksi token antara mitra dan saya kira pada bulan Desember kami akan memasuki platform kripto untuk menjual dan membeli token. Я рекомендую сейчас каждому, я понимаю, что каждый из вас, большинство ждет выхода токена, но я не рекомендую его продавать до тех пор, пока компания не получит патенты с оценкой. Вот. И после этого увеличится капитализация компании, ну и, соответственно, цена токена, она не будет падать резко, если мы не будем продавать его прямо сейчас. Я рекомендую подождать 1-2 месяца и продать токены по хорошей стоимости. Ya, saya mengerti banyak dari rekan-rekan menunggu rilis token, namun saya tidak merekomendasikan untuk menjualnya sampai perusahaan menerima paten dengan penilaian. Setelah itu kapitalisasinya meningkat dan harga token tidak akan turun. Jadi saran saya untuk menjualnya mungkin menunggu 1-2 bulan. Патент мы получим уже в ноябре, то есть сам патент мы получили, сейчас мы ждем оценку патента. Kami sudah menerima paten, kami sedang menunggu penilaian paten. Я думаю, про токены мы еще вернемся чуть-чуть позже. Я теперь расскажу вам о том, что происходит в городе Омске на производственном предприятии компании Aquix. Saya pikir kita akan kembali ke topik token nanti, dan sekarang saya akan memberitahu Anda tentang produksi dan tentang pabrik Aquix di kota Omsk, Rusia. Прежде всего, я хочу поздравить каждого партнера, что теперь у нас есть настоящий продукт, который готов к продаже и показывает великолепные результаты. Saya ingin mengucapkan selamat kepada setiap mitra karena kita sudah mempunyai produk tersedia dan nilainya prestasinya memang luar biasa. На прошлой неделе мы запустили продажу домашних версий аппарата Isonator Origin. Minggu lalu kami meluncurkan penjualan mesin rumah dari mesin Isonium Origin. Вчера мы сняли с продажи все домашние установки, потому что мы не успеваем производить воду, которую покупают у нас в Омске.
Kemarin kami menghapus semua instalasi rumah dari penjualan karena kami tidak punya cukup waktu untuk memproduksi air karena produk kami sangat diminati di kota Omsk. Сейчас только в Омске ежедневно покупают около 250 литров воды за $1,5 за 1 литр. Sekarang hanya di kota Omsk orang-orang membeli lebih dari 250 liter setiap hari. Jadi harganya $1,5 per liter. Теперь те аппараты, которые мы выставляли на продажу, работают как производство изониума, который мы продаем ежедневно. Mesin instalasi yang kami menjual bekerja setiap hari. Ага. Так, поехали дальше. По документации на наше устройство. Сейчас у нас на устройство, на домашнюю версию и на вендинге готов гигиенический сертификат, на напиток готов гигиенический сертификат, который позволяет с безопасностью пить воду. И наш изониум проверен по 48 пунктам и является совершенно безвредным на организм. Ya, sekarang mengenai dokumentasi. Untuk instalasi rumah, sertifikat kebersihan sudah siap untuk air, untuk minuman itu, yang membuktikan bahwa minuman ini sangat aman, dapat diminum, dan isonium kami diuji untuk 48 poin. Через 1 неделю мы получим сертификат на устройство Isonator Origin, которое позволит перевозить наши установки за границу без каких-либо проблем. Dalam 1 minggu kami akan menerima sertifikat untuk perangkat Isonator Origin, yaitu sertifikat ini akan memungkinkan kami untuk mengirim perangkat ini ke luar negeri. Дальше идет плотная работа по композициям. У нас есть в Томске компания, которая сертифицирована в Европе, и из которого мы планируем работать по нашим добавкам, которые будут в нашем вендинг-аппарате. Kami juga sedang mengerjakan komposisi komponen minuman. Ada sebuah perusahaan di Tomsk yang mempunyai sertifikasi Eropa, dan kami sedang membahas komposisi minuman kami. Через буквально несколько недель я вылетаю в Германию для того, чтобы провести презентацию с нашим изониумом. И тем самым мы отработаем логистику доставки наших устройств до территории Европы, а позже и в Азию. Dalam beberapa minggu saya akan terbang ke Jerman untuk mempresentasikan minuman isonium, dan kami akan memperbaiki atau menguji logistik pengiriman produk kami di Eropa dan di negara lain. В Германии мы хотим с партнером проехать по 5-7 городам, провести пробу напитка, взять у партнеров кровь перед употреблением напитка и дать им изониумом. После того, как они выпьют литр, через 30-40 минут мы возьмем кровь еще раз и демонстративно покажем в каждом как изменяется кровь человека, который употребляет изониум. Ну и, конечно же, запишем все это на видео. Di Jerman dengan rekan-rekan kami ingin mengunjungi 5 atau mungkin 7 kota, dan kami ingin melakukan tes darah dari teman-teman sebelum mereka minum minuman isonium itu, dan setelah mereka minum mungkin 1 liter minuman isonium. Dan setelah itu mungkin 30 sampai mungkin 40 menit kami akan melakukan tes darah mereka lagi, dan agar kalian juga dapat melihat bagaimana cara analisis, bagaimana cara komposisi darahnya berubah.
Ну и, конечно же, мы уже проводили такие исследования, и кровь человека становится более жидкой, кровь человека становится, то есть клетки крови начинают разделяться, то есть кровь начинает восстанавливаться даже после первого литра употребления изониума. Kami sudah melakukan penelitian semacam itu, jadi darah manusia menjadi lebih cair, sel-sel darah mulai terpisah, dan darah manusia mulai pulih, bahkan setelah 1 liter minuman isonium. И, откровенно говоря, сейчас люди, которые употребляют изониум, если они выпили хотя бы 3 литра изониума, практически 90% людей возвращаются в офис, чтобы еще взять напитка и пить его дальше. Sekarang orang-orang yang minum isonium, setelah mereka minum setidaknya 3 liter dari minuman ini, 90% dari mereka kembali ke kantor kami untuk membeli minuman isonium lagi. И именно так, проходя из страны в страну, и из страны в страну, из города в город, мы, провозя домашние установки, давая людям попробовать этот напиток, будем завоевывать страну за страной, которые будут пить изониум всегда вместо любой воды, которую сейчас они употребляют. Begitulah, jadi dengan jika kita misalnya kami jalan-jalan dari mengunjungi negara dan kota yang bermacam-macam, kami membawa instalasi rumah dan kami memberikan kesempatan untuk mencoba untuk minum minuman isonium kami dan dengan Так, я выключу Mhm. микрофон. Dengan cara ini kami akan menaklukkan negara yang baru. Так, да, и чтобы наладить производство, которое нам требовалось, там, мы потратили 2 года, чтобы сделать первую установку. И после того, как мы ее сделали, сейчас мы продаем 250 литров изониума в день. Это в Омске, в Сибири, где финансовая ситуация не лучшая, да, и у нас все равно покупают 250 литров в день. Наша установка изонатор Origin рассчитана для более массового производства, а именно для развития большого бизнеса по продаже напитка изониум. Untuk menyiapkan produksi yang diperlukan, kami membutuhkan waktu 2 tahun. Setelah itu, setelah kami melakukannya, kami sedang menjual hingga 250 liter isonium per hari itu di kota Omsk di Siberia di Rusia, di mana situasi keuangan tidak begitu bagus. Jadi isonator Origin sebenarnya dirancang untuk produksi besar, untuk menjalankan bisnis yang besar. Ну и мы понимаем, что производительность 30-40 литров в сутки – это огромная мы понимаем, что 30-40 литров производства в час изониума – это очень большой объем для домашней версии. И мы начинаем разработку более маленького компактного устройства, которое будет производить до 10 литров изониума в день. И уже на следующий год мы сможем поставлять это оборудование в любую точку мира. Kami memahami bahwa kinerjanya 30-40 liter per jam dari minuman isonium itu memang sangat banyak untuk versi rumahan. Oleh karena itu, kami mulai mengembangkan perangkat atau mesin yang lebih kecil yang akan membuat hingga 10 liter per hari dan yang akan kami kirim ke luar negeri. Ну и, конечно же, эта установка, она будет около $1500.
Harga dari instalasi ini akan mulai dari 1,5 ribu hingga $2.000. Для тех партнеров, которые хотят развивать именно продажу напитка Изониум, рекомендую присмотреться к нашей установке Изонатор Origin и заказать ее для того, чтобы начать зарабатывать деньги и распространять Изониум уже через месяц. Если вы делаете заказ условно сегодня, где-то через месяц-полтора месяца у вас уже будет стоять установка по зарабатыванию денег. Bagi rekan-rekan yang ingin menjual minuman Isonium, saran saya untuk membeli perangkat ini, Isonator Origin, sekarang. Jika Anda memesannya sekarang, mungkin sebulan atau 1,5 bulan lagi, Anda akan mempunyai mesin yang akan menghasilkan penghasilan bagi Anda. Ну и, конечно же, мы перейдем к дивидендам, которые очень интересуют наших партнеров. Сейчас расскажу подробнее. Sekarang kami akan membahas dividen, topik yang sangat menarik bagi rekan-rekan semua. Первая дивидендная кампания ожидается уже в конце этого года. Все домашние установки, которые будут проданы в этом году, пойдут на дивиденды держателям акций. Dividen pertama dari perusahaan akan dibayar pada akhir tahun ini. Jadi semua instalasi rumah yang akan dijual, jadi harganya akan digunakan untuk semua biayanya, ya, uang itu dari penjualannya akan digunakan untuk pembayaran dividen di akhir tahun. Сейчас компания готова производить около 100 установок, 100 домашних установок в месяц. И мы наращиваем обороты, потому что Изониум пользуется действительно большим спросом, и мы хотим удовлетворить потребности всех партнеров, которые хотят заниматься бизнесом вместе с компанией. Untuk saat ini kami siap untuk memproduksi hingga 100 instalasi mesin untuk rumah per bulan, dan kami akan berusaha untuk meningkatkan jumlah ini karena minuman Isonium memang sangat populer, dan kami akan melakukannya untuk memenuhi kebutuhan semua mitra. Через несколько месяцев мы готовы выйти на полную самоокупаемость за счет продажи домашних установок. Setelah dalam beberapa bulan kami rencana kami untuk agar ada harganya kompensasi, harga penjualan, harga pembuatan mesinnya kompensasi semua kerugian. Jadi harga yang akan menghasilkan, yang akan kami hasilkan itu akan kompensasi semua. Itu adalah rencana kami untuk masa mendatang. Ну и мы, конечно же, не забываем про наши вендинговые аппараты, которые также сейчас дорабатываются. Мы увеличиваем производство, мы заказываем запчасти, мы улучшаем вендинговые аппараты, которые тоже готовы к массовому запуску и ждут своего потребителя. Kami juga tidak melupakan mesin penjual otomatis atau mesin vending. Kami sedang meningkatkan produksi, kami memperbaiki mesin vending itu sampai kami sedang menunggu sampai mereka menemukan pembelinya. Ну, я думаю, каждый из партнеров должен понимать, что компания Aqueous не выплачивает дивиденды со входящих денег, мы будем выплачивать дивиденды от чистой прибыли компании. И чтобы сейчас чистая прибыль и, соответственно, дивиденды начали расти, каждый партнер компании должен понимать, мы должны вместе распространять Изониум в каждой стране, в каждом городе планеты.
Semua orang harus mengerti, memahami bahwa perusahaan Aquix tidak akan membayar dividen dari jumlah uang yang masuk, namun kami akan membayar dividen dari laba bersih, dan agar jumlah dividennya juga semakin banyak, kita semua sebenarnya perlu mendistribusikan dan mempopulerkan minuman Isonium, ya. Ну и, конечно же, наша команда все больше обрастает людьми, которые приносят свой незаменимый вклад в компанию. И сейчас к нам присоединился человек, профессионал в своем деле, и помогает нам с расписанием бизнес-планов, развития компании на десятки лет. Этот человек работал финансовым директором на Омском нефтяном заводе. И сейчас этот человек помогает нам развитию и масштабированию компании по всему миру. Kami juga mempunyai orang baru yang masuk tim kami yang sangat berkontribusi pada perusahaan kami. Kami mempunyai anggota baru yang memang profesional. Dia memang profesional, dia membantu kami untuk membuat bisnis plan, mengembangkan rencana strategis. Yang sebelumnya dia bekerja sebagai direktur keuangan di pabrik minyak di kota Omsk. Следующее. В Омском государственном университете проводятся доклинические испытания напитка на крысах. Сейчас 100 животных проходят курс реабилитации. 50 из них будет пить изониум, 50 из них будет пить простую воду. И мы уже через полгода узнаем, что происходит с организмом живого существа после того, как он употребляет длительное время напиток изониум. Di Universitas Negeri Omsk sedang orang-orang melakukan uji praklinis. Jadi mereka mengambil 100 kortikus yang sedang menjalani proses rehabilitasi. 50 dari mereka akan minum minuman isonium, serta 50 tikus ini akan minum air biasa. Jadi dalam 6 bulan kita akan mengetahuinya bagaimana minuman isonium mempengaruhi hewan ini. У крыс будут браться анализы почек, разрезаться печень, браться кровь и смотреть изменения. Также исследование будет проводиться на выносливость крыс. Их будут засовывать в бассейн, ждать, когда первая крыса первая потонет, насколько она быстрее потонет. Да? Эти эксперименты хоть и жестокие, но они позволят нам документально объяснить происхождение энергии, которую дает наш напиток. Dari ginjal tikus akan diuji serta hati, analisis darahnya juga. Mereka akan meneliti daya tahan dari tikus ini. Mungkin tikus ini akan berenang di kolam renang dan lain-lain. Walaupun ya mungkin meski agak kejam penelitiannya, tetapi kami bisa mendokumentasikan pengaruh dari minuman isonium pada hewan ini, dan ini sangat penting bagi kami. Расскажу про очень хорошие фундаментальные новости, которые происходят на криптовалютном рынке. И хочу пояснить, что мы сейчас выходим на рынок именно в то время, когда мы на него должны были выйти. Saya akan memberitahu Anda tentang berita yang luar biasa di pasar kripto. Kami memasuki pasar pada waktu yang tepat.
В Нью-Йорке в Нью-Йорке пожарный фонд, который управляет триллионами долларов, закупился на миллионы долларов биткоина и эфира, и это позволяет думать, что уже сейчас мир начинает пользоваться цифровыми активами, и фонды также будут использовать криптовалюту в своей, то есть в своих целях, да. Это очень важно понимать, что наш токен, он обеспечен акциями компаний, которые позволят распространяться в любой точке мира за счет того, что мир сейчас переходит в криптовалюту, и ценность токенов и криптовалюты будет увеличиваться с каждым днем развития нашей компании, соответственно. Di kota New York, jadi fund pemadam kebakaran yang mengelola triliunan dolar sudah membeli Bitcoin dan Ethereum senilai jutaan dolar. Orang-orang mulai menggunakan aset digital dan perusahaan dan korporasi besar akan menggunakan uang kripto untuk tujuan mereka sendiri. Jadi token kami memang didukung oleh saham perusahaan yang memungkinkannya untuk mendistribusikan di mana saja di dunia, dan nilai token dan uang kripto akan semakin meningkat. Ну и вторая немалая важная новость. Власти Евросоюза начали регуляторику цифровизации акций. То есть именно то, что делаем мы. Мы токенизируем свои акции и даем возможность свободно продавать их на рынке, ну и, соответственно, иметь возможность получать дивиденды от компании, имея просто токен компании. Berita yang kedua adalah Uni Eropa mulai mengatur digitalisasi saham. Kami mentokenisasi saham kami dan memberikan kesempatan untuk menjualnya di pasar secara bebas dan menerima dividen dengan memiliki token kami. Именно поэтому я вас прошу, рекомендую сейчас не пытаться продать токен по той цене, которая будет он продаваться на рынке, дождаться хотя бы конца года. Я могу от себя заявить то, что к концу года наш один токен может стоить 16 центов. Мы идем к этой цифре. Itulah sebabnya saya sangat meminta Anda dan yaitu saran saya untuk tidak menjual token Anda sekarang dengan harga saat ini. Lebih baik untuk menunggu setidaknya sampai akhir tahun, karena kemungkinan besar pada akhir tahun nilai token kami akan mencapai 16 sen. Мы к этому шли, мы к этому готовились 2 года, к токенизации акций. И сейчас осталось немного времени до запуска, и каждый из вас принимает решение. Либо вы сейчас продаете драгоценные активы компании, либо вы их придерживаете и умножаете свою прибыль в x10, в x100 раз. Kami memang mempersiapkan proses ini, peluncuran token dan tokenisasi saham kami selama 2 tahun ini, dan tidak banyak waktu tersisa sebelum peluncurannya. Jadi Anda harus mengambil keputusan. Opsi nomor 1 ya, Anda menjual aset yang sangat berharga sekarang, atau Anda menunggu dan melipat gandakan penghasilan Anda. Все верно. Ну и, конечно же, я хочу вас всех поздравить нас всех. Мы завели свой YouTube-канал на индонезийском языке, и теперь мы работаем уже
уже сделали одно видео на индонезийском языке, да, и будем готовить еще ряд переводов видео, чтобы вы смогли понять, что такое Изониум, понять, что такое компания Aquex, ну и, конечно же, начать распространять информацию о нашем напитке у себя на территории, которая неизбежно приведет к росту стоимости дивидендов, нашей прибыли, к росту стоимости наших токенов. То есть я прошу отнестись к этому серьезно, ведь сейчас от нашей слаженной работы зависит общая прибыль как компании, так и инвесторов. Nah, saya ingin mengucapkan selamat kepada semua orang karena kami membuat channel YouTube kami dalam bahasa Indonesia dan kami sudah mengupload satu video dalam bahasa Indonesia dan kami akan terus membuat serangkaian video dalam bahasa Indonesia agar Anda memahami apa itu minuman Isonium serta perusahaan Aquex dan membagikan informasi tentang minuman ini di Indonesia kepada teman-teman rekan-rekan. Itu semua akan menyebabkan peningkatan harga dividen, dan penghasilan kami dari semua penghasilan kami tergantung pada kerjasama untuk para itu sangat penting untuk para investor dan untuk perusahaan juga. Ну, у меня на этом все. Теперь я готов ответить на ваши вопросы. Если у Сэмми есть вопросы, пусть он задает. После этого я отвечу на вопросы наших партнеров. Itu saja. Sekarang saya siap untuk menjawab pertanyaan dari Bapak Semi duluan. Setelah itu saya akan menjawab pertanyaan-pertanyaan dari rekan-rekan. Semi, my friends. Terima kasih Tuan Aidar, terima kasih banyak, dan Natali, terima kasih banyak atas translate-nya yang cukup jelas bagi kita semua malam hari ini. Teman-teman, saya pikir sudah cukup jelas ya, sedikit penjelasan dari Pak Aidar, di mana kita semua bisa mengetahui dengan cukup jelas tentang bagaimana perkembangan perusahaan, bagaimana mereka menjalankan bisnis perusahaan. Ya, mungkin saya ingin bertanya dahulu kepada Tuan Aidar mengenai pada bulan Desember mungkin saya sampaikan dulu kepada teman-teman yang barusan masuk ya, proses tokenisasi ini akan diluncurkan hari ini atau besok ya. Hari ini atau besok tokenisasi akan tersedia di akun teman-teman. Nah, saya ingin bertanya kepada Tuan Aidar mengenai planning di Desember, rencana exchange-nya itu apakah di internal exchange atau external exchange? Terima kasih. Спасибо большое за разъяснение. Надеюсь, что партнеры больше поняли о развитии компании, о том, как компания ведет свой бизнес. Сейчас я хочу спросить по поводу токенизации. Насколько я понимаю, процесс токенизации, он сам по себе будет запущен сегодня или завтра в аккаунте партнеров. Также я хочу спросить о планах в декабре, на декабрь месяц. То есть обмен на бирже, он будет на внутренней бирже или он будет как бы внешний? В декабре мы уже выйдем на внешние биржи. Сейчас ведутся переговоры с 5 криптовалютными биржами. И в зависимости от их предложения мы выберем лучшее, самое выгодное предложение для нас. И в декабре будем выходить на криптовалютные биржи. Pada bulan Desember, kami akan memasuki exchange eksternal. Kami sedang bernegosiasi dengan 5 exchange kripto. Setelah itu kami akan memilih yang paling bagus. Dan kami akan memasuki exchange eksternal pada bulan Desember ini. Oke.
Kedua, mengenai produk yang ingin saya tanyakan. Kalau kemarin itu, kalau dari penjelasan Tuan Aidar tadi, berarti dalam saat ini perusahaan siap untuk, maksud saya untuk perangkat isonator origin yang tadi disampaikan oleh Tuan Aidar, itu harganya berkisar antara 1.000 sampai 2.000 dolar kalau tidak salah, apa seperti itu? Второе о продукции. Насколько я понимаю, компания сейчас подготовила изонатор Origin, и стоимость его будет варьироваться от 1,500 до 2.000 долларов. Я правильно понял? Нет, изонатор Origin – это та установка, которую мы подарили Шлеменко. Она большая и производит 30-40 литров в час. Эта установка стоит 5000 долларов. Она рассчитана больше для бизнеса, для продажи напитка Изониум. Sebenarnya isonator Origin itu adalah instalasi yang besar yang menghasilkan hingga 40 liter minuman per jam, jadi harganya 5.000 dolar. 1500 долларов будет стоить установка, которую мы сделаем на следующий год. Она будет маленькая, она будет производить там до 10 литров в день. Kami akan memproduksi versi kecil yang akan menghasilkan cuma beberapa liter dan harganya akan mulai dari 1.500 dolar. Oke. Thank you. Terima kasih, Bang. Selanjutnya kita kembali ke apa yang dimaksudkan dengan karakteristik teknis dari token itu. Что подразумевается под техническими характеристиками токена? Он будет сделан на базе BSC. Вот. И более подробно мы сделаем обязательно следующий вебинар, потому что этим занимаются наши IT-специалисты, и именно они смогут рассказать, что находится под капотом нашего токена. Token ini akan akan berbasis pada platform BSC. Kami akan membuat webinar, mungkin webinar berikutnya yang akan dikhususkan untuk token ini, serta para ahli spesialis teknis kami akan bercerita lebih banyak mengenai token ini. Oke. Baik teman-teman, mungkin silakan sementara saya di situ dulu, mungkin ada setelah saya ini mungkin akan ada pertanyaan lagi. Saya buka teman-teman yang lain, mungkin ada pertanyaan silakan. Kalau misalkan ini boleh juga bicara langsung atau kemudian boleh lewat chat ya. Silakan teman-teman, mungkin ada pertanyaan yang mau ditanyakan. Вопрос от партнеров. Я дал возможность включить звук, пусть включает звук и задают голосом. Jika mereka mau pakai suara untuk bertanya itu juga boleh. Silakan teman-teman. Untuk saat ini apakah bisa untuk kemudian isonator vending diproduksi di tahun ini? Можно ли будет вендинговый аппарат Изониум в этом году уже продавать, запустить? Мы не сможем его доставить до конца года в Индонезию, но в плане сборки мы можем начать это сделать, и уже если будет полная предоплата, в январе мы сможем отправить первую установку в Индонезию. Kami tidak akan dapat mengirimkannya ke Indonesia pada sebelum akhir tahun ini. Namun jika teman-teman seperti menggunakan prabayar gitu, bayar yang sebelum ini, kami dapat
merakitnya dan menjual dan mengirimkan di bulan Januari ke Indonesia. Через 2 месяца мы будем готовы производить 30 вендинговых аппаратов в месяц своими силами. Dalam 2 bulan kami akan membuat hingga 30 mesin vending per bulan. Apa? Dalam 2 bulan kami akan membuat hingga 30 mesin vending per bulan. Oke. Там вопрос в чате, пусть прочитает, или вы можете, Наталья, прочитать. Ada pertanyaan di chat. Ya, berapa estimasi harga token saat diluncurkan pertama kali? Какая примерно будет стоимость токена первое время? Мы этого определить не можем, потому что у нас некоторые партнеры покупали токен там до 1 цента. Вот, и все будет зависеть от предложения, которое будет поступать от продающих партнеров. Kami tidak dapat memprediksinya. Itu semua tergantung pada penawaran proposal dari rekan-rekan. Стоимость токена однозначно будет регулироваться рынком. Вот, но после выхода на уже криптовалютной бирже, после того, как мы получим оценку патента, вот уже тогда стоимость токена будет то есть, стоять на месте, либо расти. Все мы понимаем то, что при выходе токена на бирже первое время стоимость токена она резко упадет и потом начнет подниматься. Jadi harga token akan diatur oleh pasar setelah kami menerima penilaian paten kami. Nilai token akan tetap sama atau akan tumbuh, dan itu sangat jelas jika misalnya saat memasuki exchange di awal nilai tokennya juga mungkin tidak begitu tinggi. Oke, berarti kapan kemudian paten itu penilaian paten itu akan diterima pada kapan ya? А когда будет уже патентное получение? В ноябре. Pada bulan November. Также я хочу сказать то, что мы сейчас получаем первый патент и подали заявки еще на 3 патента, которые будут готовы уже на следующий год, потому что патент готовится в среднем 1 год. Вот. И на следующий год мы еще получим 3 патента, которые, соответственно, будут оцениваться и встанут в капитализацию компании. Kami sedang menerima paten pertama dan kami telah mengajukan permohonan untuk penerimaan 3 paten lagi karena sebuah paten biasanya proses itu membutuhkan waktu rata-rata 1 tahun untuk mempersiapkannya. Semoga di tahun depan kami akan mendapatkan paten baru yang akan kami gunakan. Oke, baik teman-teman, saya akan menjawab teman-teman yang ada pertanyaan. Yang dari Dominic Tulasi, bulan apa saham akan berubah menjadi token? Konversi saham ke token itu akan diluncurkan pada hari ini atau besok, ya. Betul seperti itu, Natali? Konversi saham akan diluncurkan pada hari ini atau besok, ya? Конвертация токена в акции будет, то есть наоборот, акции в токен будет происходить сегодня и завтра, я правильно понял? Мы запустим этот инструмент сегодня либо завтра. Ya, kami akan meluncurkan instrumen ini hari ini atau besok. Oke. Kemudian buat Mbak Indri Apriani,
token akan diperjualbelikan di exchange mana, itu saat ini perusahaan sedang bernegosiasi dengan 5 exchanger. Nanti di bulan Desember akan diputuskan dari 5 exchanger yang sedang bernegosiasi saat ini, mana exchanger yang terbaik akan diputuskan oleh perusahaan. Ya. Terus kemudian sumber dividen dari Aquix. Bisa dijelaskan sumber dividen itu dari mana? Какой будет источник дивидендов? Не понял вопроса. Ну, как бы из чего будут сформированы дивиденды? В этом году дивиденды будут формироваться от продажи Isonator Origin. В следующем году будет также формироваться из денег, которые приносит нам Isonator Origin, также от продажи вендинговых устройств. То есть мы выплачиваем дивиденды от чистой прибыли компании. После того, как вот компания заработала, она выплатила дивиденды. Kami akan membayar dividen dari laba bersih perusahaan. Jadi pada tahun ini sumber dividen itu penjualan dari penjualan Isonator Origin, serta di tahun depan penghasilan dari Isonator Origin serta penjualan mesin vending. Jadi kami akan membayar dividen dari penjualan dari laba bersih perusahaan. Если мы в следующем году сможем продать там 1000 домашних устройств и 1000 дивидендов, к концу года у нас прям получатся хорошие дивиденды для каждого акционера. Jika misalnya tahun depan kami berhasil untuk menjual hingga 1000 perangkat rumah, instalasi rumah, jumlah dividennya pasti juga akan bagus. Oke. Kemudian ada pertanyaan tentang berapa perhitungan atau presentasi dividen yang diterima oleh investor. Какой будет расчет дивидендов в процентном соотношении, как они будут рассчитываться? 25% прибыли компании, то есть, нет, сейчас, подождите, я посчитаю. Около 20% денег от прибыли компании будут уходить на дивиденды держателям акций. Sekitar 20% dari penghasilan akan digunakan untuk membayar dividen kepada pemegang saham. 20% dari laba bersih. 20% от чистой прибыли? Да. 20% dari laba bersih. Oke. Baik teman-teman, masih ada pertanyaan? Так, но если у нас вопросов нет, я предлагаю заканчивать. Вот. Если будут вопросы, они могут их писать в наш индонезийский чат Индонезии. Вот. И мы обязательно ответим на все вопросы. Jika misalnya ada pertanyaan lagi, Anda dapat ajukan pertanyaan ini di chat Indonesia. Kami pasti akan menjawab semua pertanyaan Anda. Periode dalam 1 tahun berapa kali pembayaran dividen perencanaannya? Сколько раз будут выплачены дивиденды примерно за 1 год? 2 раза в год. 2 kali per tahun. Oke.
Untuk di Kota Oms sendiri, apakah sudah ada perangkat isonator yang terjual saat ini? Есть ли уже в Омске проданные аппараты? Начнем с того, что в Омске это экспериментальная сеть. Давай, хорошо, спроси, пожалуйста, проданные аппараты чего именно, вендинга или домашних устройств? Maksudnya maksudnya mesin vending atau mesin rumah yang terjual? Isonator Origin. Isonator Origin. Изонатор Origin мы не успели продать, сняли его с продажи, чтобы эти установки могли делать изониум, который мы также продаем. Изонатор Origin мы готовы производить по предзаказу. Jadi kami tidak menjual isonator Origin lagi karena kami menggunakan instalasi ini untuk membuat minuman isonium. Kami akan menjualnya jika orang-orang memesannya terlebih dahulu. И да, у нас есть компания, она называется Artery. Это мы вчера проводили вебинар, на котором было 400 человек. И эти люди готовы сделать заказ на 100-150 установок изонатор Origin. Kami mempunyai perusahaan Artery. Kemarin kami mengadakan webinar dengan 400 orang hadir. Bu Junggi menonton webinar ini. Mereka siap untuk memesan hingga 150 mesin isonium. Ya, luar biasa ya teman-teman, perkembangan dari Akuix. Akuix dalam jangka waktu 2 tahun sudah sangat, ya kalau teman-teman yang berinvestasi di startup, 2 tahun ketika Akuix mulai, dalam jangka waktu 2 tahun sudah mampu menunjukkan performa yang luar biasa. Saya pikir kita harus memberikan apresiasi yang tinggi dan salut kepada teman-teman di Rusia yang mampu kemudian bekerja secara aktif dan bekerja secara luar biasa untuk kemudian memberikan hasil yang baik kepada kita. Ya. Silakan teman-teman, masih ada pertanyaan yang ingin disampaikan? Boleh lewat voice atau lewat teks, silakan. Jika tidak ada yang lagi yang ingin bertanya, saya kembalikan kepada Mbak Natalia dan Tuan Aidar. Если больше нет вопросов, тогда передаю слово Айдару. Да, ну я хочу подвести небольшой итог с нашего вебинара, с нашей встречи. Прежде всего, мы перешли от стартапа к продукту. Теперь у компании есть продукт, который пользуется большим спросом. И это заслуга не только компании, это заслуга всех нас. Спасибо большое, Сэмми, тебе за поддержку, которую ты оказал компании. Да? Ну и, конечно же, теперь вместе с вами мы можем пить изониум, выздоравливать, распространять изониум у себя в регионе и увеличивать стоимость своих дивидендов и стоимость акций, которые у вас есть вместе с вами. Мы сделали продукт, теперь давайте поработаем о его масштабировании, который принесет в итоге пользу и вам, и нам. Все будут счастливы, и изониум все-таки выйдет на мировой рынок как топовый энергетический напиток, который безвреден для организма. Jadi kami beralih, kami mulai dari startup, kami mempunyai produk
yang tersedia. Perusahaan kami sudah memiliki produk yang banyak diminati. Terima kasih banyak atas dukungan teman-teman. Bersama kita dapat minum Isonium, menyebarkan minuman ini di Indonesia, serta meningkatkan nilai saham dan dividen. Kami telah membuat produk. Mari kita mempopulerkannya sehingga minuman ini memasuki pasar global sebagai minuman energi yang aman. Pertanyaan terakhir, apa visi perusahaan dalam, ya mungkin sekedar sharing ya, visi perusahaan dalam 5 tahun mendatang akan seperti apa? Mungkin ada gambaran? Последний вопрос, есть ли какой-то план у компании по развитию на ближайшие 5 лет? Может быть, какое-то видение? Да, конечно, есть видение по масштабированию компании. Сейчас этот план прописывает наш как раз тот самый экономист Владислав, который очень сильно знаком с Эмми. Вот. И Владислав пропишет перспективу развития на 5 лет. Я думаю, этот документ будет готов в декабре месяце. И именно от этой дорожной карты мы будем отталкиваться и масштабироваться. Ya, tentu saja kami mempunyai visi. Itu sedang dikembangkan oleh Papa Vladislav, yaitu yang sudah semi kenal. Dia sedang mengembangkan roadmap itu, yaitu dia mengembangkan perspektif pembangunan dan pengembangan perusahaan untuk 5 tahun. Jadi pada bulan Desember semoga roadmap ini akan tersedia kepada teman-teman. Я одно могу сказать точно, то что через 2-3 года один токен Аквекс будет стоить минимум $1. А дальше мы начнем расти еще быстрее. Saya sangat yakin bahwa setelah 2 tahun nilai token Aquix akan minimal $1 dan kami akan terus berkembang. Oke. Satu lagi, ada satu lagi ya, sebentar ya Mbak Natalia. Еще один вопрос. Apakah ada biaya dalam konversi token? Konversi saham ke token, apakah ada biayanya? Будет ли взиматься какая-то комиссия при конвертации токена? Нет, комиссии при конвертации не будет. Вы продаете одну акцию и получаете 1 токен. Komisi tidak akan dikenakan. Anda menjual 1 lembar saham dan Anda akan menerima 1 token. Tidak akan komisi. Oke. Baik, sekali lagi teman-teman, ada pertanyaan terakhir mungkin? Silakan disampaikan. Kalau tidak ada, kita akan close karena Mbak Natali masih ada kegiatan, masih ada acara. Mau ke kondangan katanya. Ну, если больше нет вопросов, тогда будем, наверное, заканчивать. Окей, всем спасибо, всем хорошего дня. Вот. Ну и, конечно, задавайте вопросы в своих чатах. Мы всегда доступны, работаем всегда и с удовольствием ответим на любой ваш вопрос. Terima kasih teman-teman atas pertanyaan Anda. Kami selalu siap untuk menjawab pertanyaan di chat. Jadi ya, jangan ragu-ragu. Здесь вот партнер поднял руку, давайте ему дадим слово, пусть он включит микрофон. Ada yang angkat tangan, itu Janis, mungkin dia mau bilang sesuatu. Kanis, mic-nya dihidupin, Kanis. Oke, selamat malam, terima kasih. Saya menyampaikan pertanyaan. Bahasa Indonesia yang baik dan benar ya.
Siap. Saya Pelan-pelan, menyampaikan. pelan-pelan. Ya, terima kasih Pak. Saya melanjutkan pertanyaan dari Pak Akman. Sudah melalui media apa saja Kak promosi produk Aquix? Karena sangat penting Pak untuk meningkatkan penjualan, pasti harus ada promosi. Nah, di media mana saja Pak yang sudah dipromosikan Aquix untuk produk-produknya? Уже на каких площадках продвигали Aquix? Потому что это очень важно в увеличении продаж, продвигать продукт на различных площадках, социальных сетях. У нас не было продукта, чтобы мы выходили на площадки. Сейчас у нас есть продукт, и если у вас есть какие-то идеи, которые помогут продвинуть наш продукт именно в вашем регионе, мы готовы послушать ваши предложения и начать работать вместе. Мы ждали продукт. Продукт появился 1,5 месяца назад. Теперь мы продаем продукт и получаем с этого выгоду. Kami sebenarnya belum pernah menempatkan informasi ini karena untuk yang sebelumnya kami belum mempunyai produk yang tersedia. Jika Anda mempunyai proposal atau tawaran yang menarik, kami terbuka. И у нас еще один человек поднимал руку. Ada satu orang lagi. Oke, sudah. Пусть включает звук мистер Доминик Туласи. Bapak Dominik. Ya, terima kasih. Saya Terima kasih. ingin bertanya tentang apakah Aquix memiliki satu katakanlah exchanger khusus yang akan menjadi provider untuk exchanger token menjadi uang fiat seperti itu? Itu tadi sudah disampaikan ya Pak Dominik. Saat ini perusahaan sedang bernegosiasi dengan 5 external exchange dan nanti pada bulan Desember akan dipilih salah satu dari 5 exchanger itu, di mana itu akan menjadi platform di mana token diperdagangkan. Oke, terima kasih. Siap. Вот, ну что, давайте прощаться. Большое всем спасибо за вебинар. Всем хорошего дня, отличного настроения. Пока-пока. Terima kasih banyak atas webinar ini dan semoga sehat selalu, sukses, dan sampai jumpa lagi. Terima kasih. Спасибо. Tuan Haidar, terima Telegram kasih. Semi. Mbak Natali, Terima terima kasih kasih. teman-teman semua. Selamat malam. Спасибо. Selamat beraktivitas ya. Доброго вечера. Salam sehat semua. Саламат малам. Пока. Kanis tertawa Конечно, terus. да. Дона.